Всем привет! С вами я, Ксюша Малинка, и сегодня я буду вам рассказывать, как правильно нужно разжечь костер. Я приехала отдыхать к бабушке в деревню, и сегодня мы решили пожарить шашлыки. И первое, что нужно сделать, отделить кору деревьев друг от друга. Должны получиться очень тонкие кусочки коры березы. И вот мы разделили кору березы на мелкие тонкие кусочки. Второе, что нужно сделать, разложить всю мангалу поверх березовой коры В разных направлениях. Так, я помогу Даше. Прям в разных направлениях. Вот как-то так. Третье, что нужно сделать, это разложить крупные щепки поверх то, что у нас получилось. В разных направлениях также. Так вот. Сейчас бросаем. Вот как-то так должно получиться. Четвертое, что нужно сделать, это палки поверх того, что у нас получилось. Да, в разных направлениях. Вот так вот. Пятое, что нужно сделать, это разложить поленья на все готовое. В разных направлениях. Вот так вот. Вот нужно побольше. Детям нельзя пользоваться спичками, поэтому мы попросили папу, чтобы он нам помог зажечь наш костер. С одной спички. Наш костер разгорелся. Уже пошел. Посмотрите, как пламя проходит через все поленья и разгорается равномерно. Чтобы хорошо разгорался костер, нужен ветер, либо постоянный, либо доступ воздуха. Ну и на этом все. Всем пока-пока!